Всем привет, друзья! В этом видео буду продолжать изготовление капитальной модульной лестницы на 180 градусов. Всем приятного просмотра, начинаем! На этом канале вы найдете более 160 серий о строительстве небольшого капитального дома с летней террасой. В прошлой серии я смонтировал металлический каркас и сделал под него площадку из лего кирпича. Ссылку на эту серию вы найдете в описании. Теперь самое время заняться ступенями. Сначала закреплю все площадки на металлический каркас. Крепятся они на 4 винта. Данные площадки идут в комплекте с каркасом. Площадки на своем месте. Займемся обработкой ступеней из сосны. Сначала все 8 ступеней подрежем по проектной длине 72 см. Подрезку буду делать на торцовочной пиле. Ее ширина реза 24 см, поэтому рез буду делать в 2 захода. Можно сделать рез быстрее, например, циркулярной пилой, но ровность этого реза будет зависеть только от ваших рук. У меня есть отличный помощник, поэтому воспользуюсь им. Подрезка ступеней исполнена. Теперь обработаю переднюю кромку на всех ступенях. Заводская кромка местами неровная и оставляет желать лучшего. Кромку буду обрабатывать фрезером и фрезой в четверть сферы. Опилков хватает в данном процессе. Пылесосим их сразу после работы, иначе разнесем их по всему дому. На первой нижней ступени сделаю подрезку полукругом для удобства и эстетичного вида. После обработки сделаю разметку для будущих ограждений. Ограждения будут сделаны из нержавеющей трубы диаметром 25 мм и толщиной 1,5 мм. Для них нужно просверлить по 2 отверстия в каждой ступени. Отверстия делаю фрезером и сверлом Форстнера на 25 мм. Если нет фрезера, подойдет стойка для дрели. Если нет стойки для дрели, то данную работу лучше отложить. На глаз, скорее всего, вы завалите угол. Это будет брак. Прежде чем начинать сверлить под будущее отверстие, обязательно подкладывайте плоскость, чтобы при выходе сверла не разорвать кромку.
Все отверстия сделаны. Переходим к финишной обработке всех ступеней и главной площадки. Обработку делаю виброшлифовальной машиной. Особое внимание уделяю торцам и всем углам. Шлифовка ступеней и площадки завершена. Пришло время покрасить в первый слой. Покраску буду делать быстро высыхающим износостойким уретано-алкидным лаком с колировкой 50-60. Это легкий прозрачный белый цвет. Единственный минус данного лака, который я заметил, это запах. Лак сделан на базе White Spirit. Запах в доме держался дня 4 точно. Но с хорошей вентиляцией это не проблема. Покраску ступеней и площадки буду делать в 2 слоя. Сами ступени буду красить в 2 этапа. Сначала верх и торцы, а уже после полного высыхания низ ступени. Для меня этот вариант оказался лучшим. Сразу покрасить всю ступень, потом неизвестно как за нее браться, куда ложить. В общем, этот вариант точно не для меня. Покраску всех ступеней делал с помощью маленького валика. Мне понравилось. Первый слой на ступенях и уже начинает сохнуть. Теперь переходим на площадку. Данный лак быстро сохнет, через 2 часа наношу второй финишный слой. Ровно через сутки делаю покраску нижней плоскости ступени, также в 2 слоя. Жду еще одни сутки для полного высыхания и приступаю к следующему этапу. Для этого этапа мне нужно съездить в магазин торгового оборудования и купить 50 штук консолей крепления трубы к плоскости ступени.
В наших любимых гипермаркетах такие крепления стоят в 2 раза дороже, с учетом, что металл будет тоньше. Закрепляю консоли снизу и сверху каждой ступени. Консоли располагаю таким образом, чтобы саморезы не шли навстречу друг другу с разных сторон. Все консоли закрепил, можно приступать к монтажу ступени на металлический каркас. Монтаж начну с нижней ступени, прикладываю ее на металлическую площадку и делаю разметку маркером. По этой разметке засверливаю отверстие сверлом 4 мм на глубину 2 см. Так нам будет легче закрутить глухарь, да и вероятность раскола склеенного щита снизится многократно. Монтирую первую нижнюю ступень. Шуруповерт с головкой сюда не подлезет, поэтому использую испанский накидной ключ 6-го поколения амбассадоров. Первая ступень смонтирована, зазор между ступеней и трубой каркаса делаю в 1 см. Таким же способом закрепляю верхнюю ступень. Верхняя ступень по ширине меньше остальных на 4 см. Это связано с особенностью первого верхнего элемента. Этот элемент короче других на 4 см. Сверлим отверстия и закрепляем верхнюю ступень. В этих местах крепление глухарей происходит намного быстрее. Испанский накидной ключ можно положить в тайник под лестницу. Теперь между этими двумя ступенями натягиваю шнур и продолжаю монтаж ступени. Шнур будет нашим маяком. Все ступени смонтированы, по лестнице уже можно перемещаться, но только по центру ступеней. На данный момент лестница еще вся дышит и движется. Будущие ограждения и перила должны все связать в единую конструкцию. Сейчас я жду свой заказ, а это трубы, ложементы, перила, разные заглушки и переходники. Лестница получается красивой, легкой, а самое главное удобной, но это на мой взгляд. А что думаете вы, пишите в комментариях, на все комментарии обязательно отвечу. Следующая серия будет завершающая для этой лестницы. В этой серии мы увидим полную красоту и ее функционал. Если вам интересно продолжение, не забудьте подписаться на канал. Спасибо вам, что досмотрели это видео до конца. Переходите на канал и смотрите разные видео о постройке этого небольшого дома с летней террасой. Желаю всем удачи, легкой стройки, скоро увидимся. Всем пока!